Здравствуйте, друзья. В общем, вот что здесь произошло. Льдом завалило железобетонный столб, вот этот вот, на которых держались мостки. Вот. Поднять столб, конечно, у нас не было возможности. В общем, вот что мы сделали. Мы спилили дерево сухое, которое на берегу росло. Вот, от него там следы остались. Распилили его и подняли мосток при помощи донкрата. И вставили, значит, снизу мы положили доски, на них поставили бревна и засунули туда вот эти вот бревна, 3 бревна, как вы видите. Мостки эти бревна прижали довольно сильно. Вот. И еще обвязали вот досками старыми, чтобы все это более было жестко, устойчиво. Вот. Перед этим нам пришлось пропилить. Тут был очень толстый лед, и нам пришлось довольно долго пилить его бензопилой, чтобы добраться до дна. Вот. В общем-то, я сам процесс не снимал на видео, но фотографии делал. Вот, да, конечно же, все это быстро сгниет, но задача, чтобы конструкция продержалась 1 сезон, потому что в любом случае ее льдом зимой опять все это сдвинет. В общем-то, ну, 1 сезон это продержится, но потом надо думать, как это сделать нормально, чтобы уже навсегда. Труба начала соскакивать. В общем, пришлось приварить вот такую вот подставку из уголка. Распилили кровать старую, взяли уголок стальной, и вот такую вот приварил я подставочку. В принципе, должна надежно все держать. Вода уже подступает. Вода стала еще выше. Здравствуйте, зрители! Вот уже примерно 1,5 года прошло с тех пор, как мы чинили эти мостки, и они до сих пор работают, ничего не сломалось. Дело в том, что прошлая зима оказалась довольно-таки теплая, и каких-то льдов, которые могли бы впоследствии сдвинуть столбы, которые мы устанавливали, такого льда не образовалось. Посмотрим, что будет дальше.